Петербургским котам все-таки запретили топать. Депутаты ЗАГС Собрания Северной столицы окончательно утвердили поправки в городской закон о тишине, предусматривающие административное наказание за, цитирую точно, стук, стоны, скрипы, громкий храп, передвижение мебели, топот котов и вой собак по ночам. Лола Тагаева выясняла, почему именно в Санкт-Петербурге так ревностно защищают практически музейную тишину в домах. Лола, тебе слово. Спасибо, Оля. За все эти перечисленные тобой провинности петербуржцам придется платить штрафы, если правонарушение можно делать только предупреждением. В следующий раз обычным жителям надо будет... Спасибо, Лола. К сожалению, рассказ твой откладывается на какое-то небольшое время, потому что проблемы со звуком у нас. Попробуем их наладить. А пока что я вам, телезрители дорогие, пока Лола Тагаева готовится вам рассказать о сегодняшнем питерском законе, знаменитом о топоте котов, который приняли таки в Петербурге, я вам напомню, что если что-то интересное, топот ли котов, вой ли собак или что-нибудь в этом роде вы увидите в Твиттере, и вам покажется, что нам, информационной службе «Дождя», необходимо об этом знать, а может быть и не в Твиттере увидите, а просто решите твитнуть. Пожалуйста, нам это все с хэштегом «Твит Дождю» пересылайте, и все это мы будем обязательно рассматривать в наших ближайших информационных выпусках. Ну а пока возвращаемся к Лоле Тагаевой, которая нам расскажет о сегодняшнем законе, который таки приняли в законодательном собрании Санкт-Петербурга. Лола, начинай заново. Да, здравствуй снова, Оля. За все перечисленные тобой провинности теперь петербуржцам придется платить штрафы, и не маленькие. Если правонарушение было совершено впервые, то, правда, можно отделаться только предупреждением. А в следующий раз обычным жителям придется платить от 500 рублей до 4000. Для должностных лиц штрафы составят от 5 до 10 тысяч рублей, а для юридических до 50 тысяч. Москвичи платят за те же самые провинности в 2 раза меньше. С обычных жителей может быть взыскано за шум с 11 ночи до 7 утра до 2000 рублей. И сам закон о тишине выглядит менее жестким. Депутат Петербургского законодательного собрания в разговоре с «Дождем» не стал признаваться, голосовал он за или против сегодня, но объяснил разницу в законах о тишине в Москве и Петербурге таким образом. Шум – это тоже одно из загрязнений современного мира. Вот природный шум не загрязняют, а технический шум он загрязняет. Тем более искусственный, вызванный действием человека. Когда некоторые начинают стучать, орать или еще что-нибудь в позе какого-то определенного времени, они мешают отдыху других. Мы считаем, что в Петербург город более интеллигентный. Петербург мы до сих пор считаем город более культурный, чем Москва. Поэтому у нас и жители хотят жить в более спокойной, чистой атмосфере, чем в столице нашей Родины. Ну, было бы неплохо, чтобы Госдума рассмотрела этот закон и на федеральном уровне, считает Кривенченко, но пока этот вопрос не обсуждается. Оля? Спасибо, Лола. Но на федеральном уровне там еще много поправок всяких можно вносить, потому что где-то топочут коты, а в каких-то наших краях, необъятной нашей Родины, остались еще и уссурийские тигры. В общем, простор для законотворчества открывается широчайший. Что же, мы вернемся через несколько минут с рекламой, с прогнозом погоды. Ждите.